feel confident the 2017 Corolla is a smart choice for their lifestyles. Standard features now include a backup camera, bi-LED headlamps on L, LE, and LE Eco grades, complex LED standard on SE, XSE, and XLE grades, and a redesigned, upgraded interior, including audio enhancements focused on comfort and convenience. A more aggressive front grille and two new exterior colors give Corolla a modern look to match the spirited driving experience. The newest Corolla will remain a standout in its segment with roomy rear seats, standard Bluetooth, and Entune audio, available Entune Audio Plus with connected navigation, Scout registered GPS Link app, or available Entune Premium Audio with integrated navigation and app suite. Both the Entune Audio Plus and Entune Premium audio systems move from a 6.1-inch screen to a 7-inch screen for 2017. Even after 50 years, the newest Corolla delivers against drivers' needs wherever and whatever they are. 50th Anniversary Special Edition. Based on the sporty 2017 Corolla SE, the 50th Anniversary Special Edition package reflects Corolla's continuous commitment to driver happiness. The custom package of features brings in exclusive details to celebrate the love this car earns around the world. Just 8,000 will be sold in the US. The model includes -17 alloy wheels with dark gray inserts and machine finish. High-resolution touchscreen. Entune Audio Plus with connected navigation, Scout registered GPS Link app. Color 4.2-inch TFT multi-information display. Smart key system with push-button start. Complex LED headlamps. Black mixed media seats with black cherry contrast stitching. Black interior with black cherry contrast stitching on steering wheel, shift boot, and center armrest. Black cherry accented dash panel and door trim. 50th Anniversary Edition floor mats. 50th Anniversary Edition exterior badge. Available moonroof. Available in 3 exterior colors: exclusive color black cherry, classic silver, Blizzard Pearl. The special edition will be available beginning in fall 2016.
На автосалоне в Детройте 2016 года состоялась презентация рестайлинговой версии Toyota Camry. Премьера была ожидаемой, так как производитель возлагает большие надежды на автомобиль, ранние версии которого так полюбились потребителю. Ожидается, что продажи Toyota Camry 2017 побьют все рекорды компании, ведь новый седан отвечает двум основным характеристикам: экономичный расход топлива и относительно дешевое производство по сравнению с дорестайлинговой версией. Эти факторы отлично сочетаются с принадлежностью Camry к автомобилям представительского класса, а значит, позволить себе роскошный седан смогут многие автолюбители. Обновленная версия легендарной Camry 2017 года немного прибавила в габаритах. Ее длина увеличилась на 4,5 см, а колесная база на 1 см. Но это не главное. Огромных изменений претерпел внешний облик автомобиля. Его теперь не узнать. Небольшой бампер украшает узкая хромированная полоска и фирменный значок Toyota. По бокам расположены узкие фары новой формы. Зато в нижней части авто расположена огромная решетка воздухозаборника, что придает седану несколько агрессивный и хищный облик. Необычную форму бумеранга имеют противотуманные фары, плавно переходящие в огни поворотных огней. Эти элементы освещения оснастили исключительно светодиодами. Они сразу бросаются в глаза и обеспечивают дорогой вид автомобиля. Camry имеет стремительный силуэт, напоминающий стрелу. Площадь бокового остекления уменьшилась. Сзади седан смотрится так же элегантно, как и спереди. Здесь можно увидеть фирменный значок, небольшие фары, расположенные на одном уровне с поворотниками и габаритными огнями, а также спойлер, улучшающий аэродинамические показатели кузова. Две выхлопные трубы замаскированы обтекателем заднего бампера. В интерьере авто нет ничего лишнего. Наверняка его оформление придется по вкусу консерваторам и любителям простора в салоне. Здесь не увидишь большого количества декоративных элементов, зато при оформлении интерьера использовались только дорогие и добротные материалы. Это мягкий пластик, сталь и вставки из натурального дерева. Сиденья невероятно комфортные, обитые кожей и качественным текстильным материалом. Передние кресла оснащены микролифтом и имеют выраженную боковую поддержку. На приборной панели все элементы управления имеют удобное расположение. Это же можно сказать и про кнопки на большом рулевом колесе, обитом кожей. Система мультимедиа оснащена большим 7-дюймовым сенсорным экраном с понятным интерфейсом. Также на панели можно увидеть отдельный экран навигационной системы на 4,3 дюйма. Приятное дополнение, которое смогут использовать владельцы гаджетов с ОС Android. Это наличие Wi-Fi и Bluetooth. Система безопасности остается на самом высоком уровне. Помимо 6 подушек, она имеет массу электронных приборов, в том числе с предупреждением об экстренном торможении и контролем слепых зон. На российском рынке будут представлены следующие варианты силовых агрегатов для Camry 2017 модельного года. Первый – 4-цилиндровый бензиновый двигатель на 2,4 литра и мощностью 180 лошадей. Второй – 6-цилиндровый бензиновый двигатель объемом 3,5 литра, выдающий 270 лошадей. И гибридная версия мотора мощностью в 200 лошадей. Для американского рынка будет доступна еще и модификация двигателя для Camry 2017 года. Это 4-цилиндровый агрегат на 2 литра, мощностью 150 лошадей. Новый седан полностью отвечает мировым стандартам экологичности Евро-4 и рассчитан исключительно на потребление 95-й марки бензина. Все моторы будут дополнены 6-ступенчатой автоматической коробкой. Все версии авто переднеприводные. Такие характеристики отлично сочетаются с доступностью Camry 2017 года. Сборка новой Camry для российского рынка будет производиться на заводе в Ленинградской области.
но в продаже новинка появится не ранее 2017 года, хотя американский покупатель сможет ее купить чуть раньше. Цена самой простой модификации составит примерно 1 миллион 100 тысяч рублей, а более дорогие модификации будут стоить от 1 300 000. Наиболее дорогая Camry обойдется